Так, надо проходить. Да. По трубе, так. Я засейвился, блядь. Что дальше? Как тут долететь, блядь? Что дальше? Я черт знаю. Я буду скилл-тест проходить, короче. Да, вот так ты справа, потом резко там идёт. Право и резко вверх. Сука! Ровно, блядь, эту платформу перепрыг. Красиво! Прям идеально! Прям, блядь! От колесика до колесика, сука! Идеально вообще! Давай! Даю! Даю, блядь, да, не даю, ну, сука! Как быстро достать денег в GTA Online? Очень просто. Ты можешь угонять тачки на улице, избивать прохожих, стать уличным гонщиком, торговать наркотой, ограбить банк. А можно просто заказать прокачку у туриста и наслаждаться безбедной жизнью. Уровень, бабки, тачки, элитная недвижимость. Все это может быть твоим уже сейчас. Ссылка в описании. Сейчас что будет? Я готов. Я не готов! Но я не плачу! Я тоже не плачу, все в порядке. Мы пройдем. Я плачу. Мы пройдем. Это всего лишь 6%. Всего лишь от азиата ебанутого. Всего лишь. Ну, да на изи вообще пройдем. Че тут? Оп, и все. Вот так вот. О, вообще легко. Вообще ничего сложного. А чек где-то там. О, перевернушка! Или это не перевернушка? Или что это? Подождите. Блять, не туда, блять! Вон он чекпоинт! Ой, блять! Если думаете, что я долбоёб, то так оно и есть. Во, ну надо что? Было просто дабы уезжать и ничего не трогать, и все, и было бы все классно. Мимо! Да блядь, ну в смысле, блядь? Мимо. Я так идеально проехал. В смысле мимо, блядь? Просто мимо, блядь. Серьезно? Как так можно было вообще? Лошара! Ура! Черный экран! Долго ждать не пришлось. Пунк! Изишно вообще. Изишно вообще. О, все. Так, что тут дальше? Что тут дальше? А тут ровненько. О, рельсы, шпалы, я упал. Пячка. Блять, как выровняться, сука? Да почему? Блять, что за канделябры вытворяют? Так, а если просто W со старта? Ну что, чекро? Ну не, нихуя, он в сторону вообще. Ты правее уходишь. Блять. Так, надо проходить. Да. По трубе, так. Я засейвился, блядь. Что дальше? Как тут долететь, блядь? Что дальше? Я черт знаю. Я буду скилл-тест проходить, короче. С раскачки, что ли? Проехал по рельсам. Ух ты ж ты ж. Так. Раскачка. И когда на море качка, и бушует ураган, я лечу, блядь, мимо чека, и мне пизда сейчас. Сука, засыпься, мразь, спасибо. Я засейвился, блядь. Ах ты, сучка такая. Охуенно. А я рядом пролетел.
Я прям еле-еле, у меня одно колесо свалилось. Я прям это, прям засейвил. Ой, ты сучка. Флип потоненький. Ну такой этот, простой флип. Ну в смысле по этой, по сетчатой тоненькой. Ладно, не отговаривай меня. Блять, да сука, прути. О, Тёма уехал, чёрного экрана нет, ура. А, кстати, это, да. То есть я виноват, да? А у меня не было. Так и запишем. Так, и чё там потом? Прутики, флип и чек. Ага, ну изи вообще. Давай, ну, оп, флипнулись. Ай, блять, ещё раз флипнулись. Нахуя? Один раз надо, долбоёб. Тупой турист. Сука. То ни разу, блядь, не получается, то сразу два. Вообще молодец. Уоп. Ура, наконец. Уоп. Так, флипнулся. Да, привет, на страдания. Ай-яй-яй, пукнулся. Сука. Я засейвился. Че дальше, блядь? Что дальше делать? А, такой флип. Ой. Блять. Угу. Ну ладно, поехали дальше. Это на минимальной скорости. Да, да, медленно просто. Оп, вот так. Оп! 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 Да ехай, блять, наверх! Сука, тупая. Да. Бесят прутики, потому что чё они там торчат? Я на них не торчу, они на меня торчат, блядь. Ишь! Ну, блядь! Сука. Так ты их доставай из колчана, чтобы они не торчали. Сука. Ить! Блядь, а ты где? Я же ить сказал! В смысле? Так я тоже идик сказал, и в итоге только двумя колесами зацепился за нее. А колес 4. Да. Значит, надо идь говорить два раза. Идь, идь! Сука, нихуя, блядь, не работает. Ну, вот смотри, о, смотри. Когда я сказал идь, идь, блядь, я ни одним колесом не зацепился. Значит, надо ничего не говорить. А-а-а, в смысле? Сложно. Подожди, нет, что-то неправильно. О, сработало. Третий раз надо потом, три еще раза. Контрольный. Да, надо. О, еду по прутикам, по прутикам. Флип! И поехал. И я поехал, молодец. Я какой, хвалите меня. Изи-чек. Хвалите меня полностью. Да. Так, чё, куда вниз надо падать? А, там площадочка есть. Ой, сейчас улечу куда-то. А, нет, мимо стоперов. Ой, бустеров. Так, что тут интересно? Это вот этот гранд попалковый, и потом наверх, и что-то там, куда-то там, блядь, хуй пойми. Ладно, сейчас разберемся. Попалковый гранд, да, сейчас будет. Мимо. О, ровненько, по центру. Ой, очень привет. Привет. Я утукался. Флип. Я забыл. Да, там флип после прутиков. Спасибо. Пожалуйста. Не забывай. Да. Оп. Так, аккуратненько. Теперь сюда. Где там выезд? Вот выезд. Что еще? А, наверх. Сильнее наверх. А, тетя, блядь! Ага. И там куда? Вниз пока. Вниз сначала. Тут кружочек делаешь и медленно потом выезжаешь наверх. Вот так. Сделал вот наверх, кружочек, потом туда. Потом резко наверх на чипсинках. И потом вулрайд. Наверное, все. Ну нет, не все, я там упал. Там надо аккуратненько, короче, выехать на этот, на обстакле, потому что меня занесло, я задрифтил там. А, вот и труба, и чек, все. На обстакле надо высоко относительно. Да, на обстакле надо резко вверх. Я взял чек. Так, и чё тут у нас, значит? Блядь, а как? Подождите, был же такой чек где-то. Блядь, как мы это делали? Да, вот так ты сразу потом...
резко там идет. Право и резко вверх. Пак! Блять! Сука! Ровно, блять, с эту платформу перепрыг. Красиво! Прям, блять! От колесика до колесика, сука! Идеально вообще! Идеально, блять! Идеально! Рассчитал! Да. Мимо. Да, победитель по жизни, это, блядь, про меня. Сука. Пиздец. Так, сейчас сделаем. Я понял. Я все понял. Блядь, нет, не все, я понял, кажется. О-о-о, и даже азиата. И даже азиата? Да, азиата? Да, я азиата, прошли эта карта. Илюнук Макто. Давай, сука, да стой ты, не перепрыгивай. Остановись, блять. Спасибо. Ёбаная ты гдыкалка. Их. Так, что тут? Тоненько, перепрыг с тоненькой, флип нижний и что там еще? И что-то еще, да. Блять, кажется, что-то не так сделал. Потом еще нижний флип, потом еще флип, и все, вроде бы. Да, и будет подъем. Че? Да, платформа и все. Идет, походу, кому-то. Ай, поздно, рано, поздно. Блять. Турист, ты самый лучший, знай это. Ну, это вряд ли, чувак. Скорее всего, у тебя просто мало знакомых людей. И та та ля ля ки ту ли ни ай. Да на, нет. Ить. Так. Да ну. И алалай пай пай. Пин ти ти ту ду. Сука, блядь. Не те заклинания. Блядь. Ну как? Давай. Даю. Даю, блядь, не даю, сука. Блядь. Это что, блядь, за пулемет в тебя вселился? Это я ехал. Жигулек, что ли, блядь? Да. Ну че она не едет? Бля, хуйня. Да? Кстати, Дизюша предложил новую карту для Арины запустить. Я вижу. Да? Да, я все вижу. Я нет, везде, ты не все видишь. Вездесущий, вездесущий, везде видящий, все видящий. Ты чего там это? Да в чем забейте, короче. Я хотел сказать умный, а не... Получилась хуйня, как всегда, блядь. Хуйня, как у коня. Ой, то есть... Да. Все, прохожу. Смотрите. Сука. Я не виноват. Да ты иди нахуй. Все, я сейчас пройду. Не спорьте со мной. Блять, мне кажется, это Платоха просто все колдует. Он смотрит за тобой, и ты пройти не можешь. Да все, я могу. Смотри как. Опа, и мимо. Так. Медленно. Блять, да нет. Я не успеваю тормозиться, блять, там. На верхний флип. Надо прям идеально этот нижний сделать, чтобы, блядь, да, было время оттормозиться и успеть на верхний. А, это не идеально, по-моему. Сука. Ай. Перед этим был такой.
Ну это обидно. Ой, да ладно, нормально флипнулся. Наконец-то! Наконец-то ты тут? Да? Да. Да. Что дальше? Ну теперь учи меня, я не понимать и... Ну, Shift и D, насколько я понимаю. А, это задом? О, там стоперы? Да, там стоперы. Там, да. Прикольно. Ну да, Shift пробел D. Наверное. И почти. Больше не полно. Еду наверх. Где ты там едешь? Еду наверх. Так, а это что, тоже задом все, да? Трубешка. Я не знаю, там трубешка, не трубешка. Блять, там что? А, там наверху. Сука, там на еще выше надо. Там, короче, наверху в трубе такой уголок из этой, из палочки. На него ложишься и с него передом потом едешь. Вот. Я сначала бы до туда доехать. Подожди. Короче, на самый-самый верх трубы прям надо будет. Ой. Самый-самый верх трубы, самый-самый верх трубы. Блять. Да куда ты рули, блять? Дура ты тупорылая. Так, еще выше. Еще выше, еще выше. Блять, еще выше. А ты мышкой, да, там рулишь? Да. Нет, блять, я так не мог. Мне приходилось сбрасывать прям сильно, чтобы ехать. Да давай, да блять, как до этого верха-то дотянуть, сука. Знаешь что, там надо на этот, на обстоя, на Волгодину, на это сразу выше браться. Да она там кривая, блять, там еле едет по ней. Я там еле-еле машину удерживаю, блять, чтобы она не упала. Со спиральки желательно просто повыше взяться. Она как-то по прямой-то она едет еще более-менее, а вот изначально надо взяться просто. Да она тут зацеп ловит и типа, блять. Ну и вот взялся и все, ее занесло нахуй. Тварь. Я как бы понимаю, что там надо угол взять, но, блять, я беру угол, она заносится в трубе сразу. Я сколько попыток там сделал, чтобы попасть сюда. А ты уже на финиш? Да. А там после этого что еще хорошего? Там еще... Там какие-то флипы, по-моему, да. 360 отсотеров, 3 идеальных флипа, после этого нижний флип и финиш. А вот ну, давай. Оп. Блять, и не доеду сейчас. Ну иди нахуй, ну зачем так делать? Фу, блять, еще это прямая ебаная, ну серьезно. И как я там должен угадывать? Сука, тварь вообще. Противная херня. А-а-а! Ой, блять. Давай. Нормально. Нормально. Ой, еду. Да, проехал. Красота, проехал. Проехал. Красавчик. Майк. Так, что это за срань? 360. Блять, там стоперы. Я вижу стоперы. То есть... Д пробела, типа так. О, блять! И передом, да, надо выехать было оттуда? Да. Я понял. Понял, принял. Ждем потом 2,5 идеальных флипа. Блять, не так, ну надо было... Блять, я тупой. Я пытаюсь сразу же. Надо чуть задом поехать и в другую сторону крутануться. Ну или так. Ну вообще, Тём, как бы мы... Ты же научился на этом, на скириках, как кажется, этой херней заниматься. Ну нет, наверное. Пробел, да, пробел. Давай, поедь. Поехал, блять. Криво косо поехал. Сука. Ну это не это. Это флипы еще. Блять, ёб твою мать. Ты гдыкалку словил. Коварный смех. Ой, куда я поехал? Ну не понимаю нихуя. Да и хорошо. Я тоже. Блять.
Оп, крутится. Так, блядь, да. Сделал. Красавчик, просто красавчик. Ебать, сделал. Повезло. Вообще, пиздец. Повезло. Это скиллушка. Хотя не видел. Изи финиш, 55 минут. Вообще не напрягаясь. Не знаю. Что, все, поехали. Поехали. Изи гонка легко. Либо ты едешь, либо я отжимаю. О, сразу панчал. Я тебе больше пошел. На дрифте красиво, мощно, дерзко, молодежно. Пиу! Изи гонка, легкота. Ставьте лайки, тра-та-та. Подписывайтесь на канал, жмакайте колокольчик. И на ребят в описании подписывайтесь. Вот. И все. Я все сказал.